Доброе утро, дорогие телезрители. Всем вам хорошо известна фраза, что рыбак рыбака видит издалека. Понятное дело, что и вообще большое видится на расстоянии. Но у меня вы сами понимаете, со зрением как-то не сложилось. Да, и Вика, в общем-то, не рыбачка, к сожалению. Поэтому нам пришлось пригласить рыбака подойти поближе к нам. И уж очень любезно с его стороны получилось, так что он послушался и оказался, ну, непосредственно, что называется, близости. Встречайте Александр Рыбак сегодня в нашей студии. Доброе утро. Доброе утро. Ну, Во-первых, очень приятно. Да, что вы к нам таки Взаимно. доехали, да, да, пожаловали в столь ранний час, понимаем, что это не всегда Ну, нормально, у меня такая, сейчас не такая приятная энергетика. У вас чуть-чуть э, ритм жизни по-разному, встают встают утром, а не днем, как в Норвегии. А в Норвегии так, да? Ну, по-разному. Артисты Слушайте, Слушайте, мы с Викой да. постоянно каждое утро, наверное, я так понимаю, подсознательно мечтали бы быть где-нибудь там, где-нибудь в вашей стране. Потому что эти утренние подъемы, это... Ну, не будем об этом Но вы да. хорошо выглядите, оба, значит, вы Но У нас привыкли. работа такая, нам по-другому нельзя. Саш, а после Евровидения, понятно, да, график был расписан, наверное, каждый день на месяцы, и, там, и на полгода ну да, вперед. Да. Сейчас, что ну сейчас, происходит? Ну, типа сейчас что год после Евровидения, изменился. что год после Евровидения, тогда вообще я не понимал, что можно тоже иногда отказываться угу. от, от, от некоторых ну, тогда стран. И хотелось, тогда наверное, хотелось, наверное, Тогда хотелось все хотелось. А сейчас понимаю, что у меня сейчас эм, у меня сейчас такая большая публика, что мне сейчас самое главное нужно. И их развлекать. И сейчас не нужно что-то еще в новые страны, там, в Японию, ехать в Америку. Саша, вообще, лучше. Да? Евровидение, это ведь Понимаете, такой да? мощный старт, да, это такой катапульта просто, да? Ну да. И вот после этого наверняка очень сложно, ведь дальше артист уже должен своими силами как-то, да, поддержать вот это вот горение а, людей, его зрителей. Ну Су да, с да, да. Наверное, или... самое сложное, наверное, не само Евровидение, а то, что потом, мне кажется, тут промежуток. Но ну, если то вдохновления нет, тогда, тогда трудно и, а если тогда получается что силами нужно да а если вдохновение есть и музыка в сердце все время так все время новые песни э, и то что мне то что мне повезло что мне очень нравится разнообразность и есть многие культуры в многих странах так что я очень здесь вот в украине в москве больше такие танцевальные песни mm -hmm. пишу в в норвегии в Швеце больше шансоны <как> по-разному и так Саша, до дошли слухи что ты готовишь какой-то тур расскажи об этом Тур у меня э, будет состоять по каким город у странам? меня пока что э, по скандинавии угу. потому что это рождественский тур а вы рождество уже празднуете 7. Да, говоря, а, на у нас в декабре, так что... <coughs> у меня... <coughs> нас даже не так, Саша, у нас просто не останавливается, не прекращает праздновать, и потом оно ну как-то да. само собой... Несколько а потом марта, И майские праздники не за горами, так целый год. А там потом... в а июне и мой день рождения, мы как-то так раз плавно, раз и все. Так что это рождественский тур, у меня будет 48 концертов, но это в Скандинавии. Только новогодние песни? То есть рождественские, Ну да, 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 да. Здорово. и э, зато зато здесь у меня другие концерты здесь например у меня будет концерт 31 октября uh -huh. э, в клубе толстстой и там я буду представлять свою новую песню и Называется достала. Очень такая новая история. Саша, простим, так и быть иностранцы за рекламу, которая, да. Ну, ладно, сделаем вид, что А если мы не будем заострять внимание, вообще не пойдет. Смотри, Саша, расскажи об этой песне. Насколько мы знаем, эта песня она на самом деле автобиографическая, да. Это правда существовала. Такая девушка, которая тебя реально достала. Есть такие люди. Вообще-то, мне все мои фанаты я их обожаю, но вот Все она, хорошие, слишком... да, она просто она начинает уже Переходите. не только не только мне звонить, а уже друзьям моим. И ладно, если один раз, одну неделю, две, она уже три года так. А представляешь, как ей приятно, что ты в честь нее написал Вот именно, песни. да. Я так думаю, что, что все в принципе здесь, все цель здесь успех всем. Да. В принципе, да, можно уже считать, что жизнь прожитой у этой девушки не зря. Да, Александр Рыбак посвятил ей песню. Добилась ты по большому счету чего хотела. Саш, у каждого артиста есть территория, где ему комфортно жить, да. А вот есть территория, где ему комфортно выступать. Скажи, совпадает ли твое место жительства и вот где тебе приятно? В Америке, в России, в Украине, в Монголии. Где вот ты чувствуешь, что это твой зритель? Вот он именно здесь вот тебе очень комфортно. Где тебя встречает лучше всего? В... Просто разные очень культуры. но ну, ну, здесь вот э, мне очень нравится выступать. И, и в Скандинавии, ну, э, ну, и в Германии, во Франции, да. Но просто э, в Норвегии такая культура, что э, артистам лучше не не показывается например в лимузине там там все всем лучше на метро там, ехать да? холодная наверное. ну такая Ты что, так что не им просто нравится что я их типа я я их в сосед тогда а -а -а. тогда тогда я им нравлюсь а если я бы и начал лучше одеваться не как артисты да, на фоне публики а здесь вас... наоборот здесь люди возмущаются когда я на метро езжу нет, у нас так не так. Что... У нас, у нас очень, очень хотят, чтобы их э, сосед был звездой, но очень возмущается, когда он ведет себя как звезда. Да. А, вот а, понятно. Вот как. А, Саш, э, очень скоро будет презентация клипа, насколько да, мы слышали. Э, да, ну, 31 октября будет, я тогда и концерт буду, ну и клип покажу новый. Э, мы снимали с э, режиссер Александр Филатович, мой а ты, самый а любимый. Известный. Да, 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 да. да, да, да. Э, это уже третий клип, он мне делает. Так. Да. Просто с ним очень хорошо работает. Ты нашел И... контакт. Да. Только в этот раз я хотел что-то сделать... новый образ и сейчас мы как называется смирительных рубашках потанцуем и я я пою по-настоящему о том что она достала меня доволен я доволен результат а самое главное мои фанаты понимают что это только песня про неё они не про она боле да, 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 да. и, и ей понравилось так что вот такая у меня жизнь а этой девушки ты знаешь и И знаю, да? но вы не знаете. Тогда Ладно, это не уже будем будет... пиарить, да? Зачем? Нет, когда плохо будет с моей стороны, тогда уже начинают через границу. Вот вот правильно. Давайте не переходить к границе. Давайте мы вспомним о том, что когда-то мы были единой страной вместе с Россией. И то, что именно в этот день празднуется день рождения, выход в эфир программы «Поле чудес». Ты такое? Да. Программа, которая уже больше 15 лет, и она по сей день достаточно рейтинговая. Я знаю, что папа смотрит ее. И То мама есть, ну, ты слышала а, Ну это? да, да, да. Сегодня у нас такое, скажем так, импровизированное поле чудес. Мы подготовили несколько вопросов для тебя. Давайте. Ты готов? Да, ты готов? Только с утра, помните, что соображается. я соображается форматом не, не знаком. А ну, еще, еще, еще учитывая, что Нет, я это не тема на один близкая не тебе вообще и, и никто а -а -а. здесь не ответил. Так что если ты вдруг не ответишь, да. А так что это? Ну ладно. Ну, ну попробуй. Слушай, Давай. А, как называется широкий, часто извилистый и глубокий канал со скалистыми берегами, вонзающийся из моря вглубь материка на многие километры? Они еще есть в Канаде, Чили и Новой Зеландии. Но мы, честно, конечно, спрашиваем тебя о Норвегии. Четыре буквы. А это название... Вот, это название фьорда, типа? Да, ферд? конечно. Канал. Конечно, это ферд. Так о. и есть. А, А, браво! Слушай, ничего себе. Да, дальше. Следующий вопрос. Как называется самый длинный фьорд в мире? Ты знаешь, он находится тоже в Норвегии. Хардангер. Нет. Нет. На, на, ну, а с чем на начинается? Букву. С. На букву. Открыть первую букву, да? С Буква. С. Я не знаю, может быть, ты произносишь на своем языке, у нас на русском написано. Ага. Заканчивается на D, начинается на С, букв Раз, С. Я, Я правильно прочитала? Есть такое? Ну да, но мы просто у нас разные разные. Ну, ты выиграл названия. миллион на первом вопросе, и тут же его потерял. Ну, Саш. Ну, потому что мы неправильно назвали. Ну а, ладно. Да? Вы а послед... Третий вопрос. Третий вопрос последний. Как называется самая высокая гора Норвегии? О, вот это, вот это стыдно, если я не знаю. Мне а, тоже, эм... реально. Я не знаю, А мне нет, я в красном платье, мне вообще все равно. Ну, подскажите, первое. Г начинается. Г. Отлично, да. Видишь, только по-другому произносит. Галлопиген. Окей. Окей. Okay. О, прекрасно, так, все. А... Сейчас мама Видим, моя будет ты... рада. Да. Вручаем да, тебе за участие в нашей викторине вот такой вот плакат. Твой плакат О, спасибо. я думаю, что ты этого человека должен любить и уважать, потому что... Да. Возлюби себя изначально. Вот так вот. Ладно, спасибо. Никому не расписать. На самом деле, давай покажем, давай за зрителей заинтересуем, скажем так. Вот я так выгляжу. В, хорош... отлично, в, хорош... отлично, в, хорош... в хорошем, хорошем вы моменте. Да. <laughs> да, да. А, и вот диск, давай. Друзья, 205-44-88, наш э, неизменный студийный номер. Вы можете позвонить к нам в студию. Так. Саша обязательно подпишет и плакат, Этот и есть. альбом, Конечно. и он может стать вашим. Так что ну, внимательно следите за эфиром. Еще, еще раз подчеркну, вашим может стать плакат, плакат и нет. альбом. Естественно. Здесь, вы, сами понимаете. В случае не, не Саша, мы пока что не владеем <свят> такими вот правами. А теперь мы, конечно же, просим, как бы завершая наше э, гутен поле чудес, исполнить нам э, что-нибудь из своего. Такого, О! чтобы Вика Батуи поняла. Прекрасно, я боялся, что вы никогда не спросите. Нет, мы, мы, <свят> просто, мы просто хотели тебя немножко помучить. Э, ну а теперь, я так понимаю, что нужно пригласить группу поддержки, которая сегодня пришла вместе с Сашей на, к нам в эту студию на сцену. И мы приглашаем наших артистов. А <свят> они... Ага. Балет Наши ваши аплодисменты. вместе придумала, что будешь ты моей невестой тогда и началась безумная игра сказали мне глаза твои глаза мне день и ночь а не даешь прохода в купик загнала нас без выхода и входа летишь через моря чтобы достать меня я не могу понять дай просто мне дышать Поверь, Твой, ты босс, ты пугаешь. Что с тобой? Ты так знала меня, дознала меня. Прошу, иди. Oh, <laughs> Доброе утро, всем, всем, всем. Спасибо, большое спасибо за эту композицию, большое спасибо балету Дежавю, который сопровождал сегодня нашу звезду, ваше появление Саша, сегодня в нашей программе – это уже чудо для многих ваших поклонников, да? Да. Ну я да. поле чудес мы вспомнили сегодня не просто так, потому что э, на самом деле это откуда пошло? Ну у нас то поле чудес и сказки. Вы наверняка же помните, да, сказку а, про Буратина, да, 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 которого да, там вот э, Алиса и Базилио пытались, ну мягко говоря, развести, закопать там денежки на том самом поле чудес и потом вот собрать так, урожай Так вот, богатый. те самые золотые э, деньги мы сегодня вам даем как символ... Мы собрали Как символ монетизации любви ваших поклонников. Пожалуйста, и балета тоже. Все, ну, ребят, вы знаете, что с ними нужно сделать? Нужно прийти на поле чудес в полночь и закопать их обязательно. И тогда вырастет дерево, на котором будет много-много монет. Я все мои деньги закапываю. Да. Самое главное, не забудьте сказать, что? Крэкс-фэкс-фэкс. Абсолютно. Грег, да. спек, И не прибудете. По-норвежски. Спасибо огромное. Александр Рыбак был сегодня в студии. Гунтер Морген. Спасибо огромное. До новых встреч. Да, ну а мы продолжаем наш музыкальный фильм. И не И забудь раз. сказать самое главное. Грег, спек, спек.